Дым воняет очень вкусно пахнет дым. Прям в нем стоишь и кайфуешь. Вкуснятина. Это пирог с яблоком настоящий, классный. С яблоком? Да, с корицей, с яблоком и корицей. Может, какой-нибудь пергамент постелить, что-нибудь так. Слушай, ну полосками разве? Я что-то себе представлял, что треугольниками. Тепло сразу не улетало в трубу на улицу. Все. Опа! Пошло. За этот, ну, отопление зала.